История, о которой мы сегодня расскажем, поражает своей драматичностью и количеством деталей, о которых ранее почти никто не знал. Это история о людях, чья судьба переплелась в экстремальных условиях, где каждая минута могла стоить жизни. Казалось бы, вершина, к которой стремились альпинисты, должна была стать символом их силы и воли, но вместо этого она обернулась трагедией, оставившей множество вопросов. В центре этой истории итальянец Лука Сенегалья, человек, который, не раздумывая, бросался на помощь другим, даже когда собственное состояние было крайне тяжелым. Рядом с ним были немецкий альпинист Гюнтер Зигмунд, Роман, Пол и Наталья, девушка, чья судьба и стала ключевой в этой драме. Их совместный подъем начался как обычное восхождение, полное планов и надежд. Но чем выше они поднимались, тем быстрее ситуация начинала выходить из-под контроля. Именно с этого момента история превращается в цепочку событий, где каждая деталь будто заранее предвещала, что исход будет невероятно тяжелым. Лука уже на раннем этапе почувствовал, что с его пальцами что-то не так. Обморожение вынудило его вернуться. Но это не конец его участия, а скорее начало борьбы, в которой он проявит себя с неожиданной стороны. В это время Гюнтер продолжает подниматься к вершине, достигает ее, а Наталья с Романом остаются позади. Вскоре непогода накрывает гору так резко, что привычные ориентиры и привычная логика поведения перестают работать. Ситуация начинает стремительно осложняться. Возвращение в снежную пещеру становится единственным шансом на спасение. И там Лука снова встречает Гюнтера. Но самое главное, Наталья все еще в горах, и ее состояние вызывает у товарищей все больше беспокойства. Роман возвращается вниз один, без рюкзака и снаряжения, и сообщает новость, которая станет переломным моментом. У Натальи серьезная травма. Дальнейшие события — это уже не просто восхождение, а настоящая борьба за жизнь. Лука, несмотря на собственные проблемы, снова отправляется наверх. В этой ситуации он словно забывает о себе и думает только о том, чтобы поддержать товарищей. Это решение станет ключевым в его судьбе. Что же происходило дальше? Какую роль сыграл каждый из участников этой экспедиции? Почему помощь, которая должна была прийти, так и не смогла достичь их вовремя? И самое главное, почему именно Лука стал той фигурой, вокруг которой закрутилась вся эта трагедия? Обо всем этом мы расскажем уже в следующей части. А сейчас обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить продолжение этой истории. Ведь впереди самые важные подробности. Когда Роман сообщил о том, что у Натальи сломана лодыжка, перед участниками экспедиции встала дилемма — продолжать спуск, спасая себя, или рискнуть и вернуться наверх, чтобы помочь ей. И именно в этот момент проявился характер Луки. Несмотря на обмороженные пальцы, несмотря на то, что его организм уже был измотан до предела, он решил отправиться обратно. Возможно, он понимал, что это решение может стоить ему слишком дорого, но в условиях горы такие мысли уходят на второй план. Остается только инстинкт помощи и вера, что вместе можно преодолеть невозможное. Вскоре Лука и Гюнтер находят Наталью. Ее состояние тяжелое, но в тот момент еще казалось, что ситуация контролируема. Они фиксируют ее лодыжку с помощью подручных средств —
части палатки. Даже в экстремальных условиях они старались обеспечить ей хотя бы минимальную поддержку. Высота почти 7 000 метров, ночь, холодный ветер, разреженный воздух — все это превращало каждый их шаг в испытание. Но несмотря на эти условия, Наталья оставалась жива, и, по словам очевидцев, ее состояние оценивалось как относительно стабильное. Альпинисты принимают решение оставить ей еду и газ, которых должно было хватить на несколько дней. Радиосвязь позволяет выйти на контакт с базой, и казалось, теперь есть шанс организовать спасательную операцию. Однако прогноз погоды не оставлял надежды на быстрое развитие событий. Ветер усиливался, температура падала, а лавинная опасность делала любое движение по склону смертельно рискованным. Лука и Гюнтер возвращаются к снежной пещере, где их ждет Роман. Но условия внутри становятся все более тяжелыми. Вход заметает снегом, стены трещат от ветра, и каждый новый порыв превращает их укрытие в опасную ловушку. Тогда они решают ждать еще один день, укрепляя пещеру и пытаясь сохранять силы. Однако надежда постепенно тает. В таких условиях даже самые сильные люди понимают, что каждое лишнее мгновение промедления может стать роковым. На следующий день они решаются спускаться. Силы на исходе, дыхание тяжелое. Каждый шаг дается с невероятным трудом. В этот момент Лука проявляет слабость, которую невозможно было скрыть. Его рука, уже сильно поврежденная обморожением, перестала слушаться. Он пытался помогать, пытался удерживать себя в тонусе, но тело начало сдавать. Гюнтер вспоминал, как Лука кричал, как он переживал, что товарищи могут оставить его, что его рука станет обузой. В горах такие моменты не просто физическая боль, это психологическое давление, которое ломает даже самых стойких. Спуск продолжался, но спустя всего полчаса Лука начал терять силы окончательно. Его организм, измученный холодом и нагрузкой, не выдержал. Гюнтер рассказывал, что он буквально умер у него на руках. Это был момент, который навсегда останется в памяти тех, кто был рядом. Лука до конца боролся, до конца пытался поддержать других, но горы оказались сильнее. И в это время Наталья все еще находилась наверху. Несмотря на попытки спасти ее, несмотря на еду и газ, оставленные в палатке, несмотря на надежды, которые до последнего не покидали ее товарищей, связь с ней вскоре оборвалась. Оператор дрона, который несколько раз снимал Наталью, пытался снова запустить аппарат, чтобы показать ее состояние, но ему это не удалось. Его слова звучат особенно тяжело. Не дают, не пускают. Ни бесплатно, ни за деньги, ни в рамках помощи. Никак. Кому-то очень удобно признать Наташу мертвой. Эти фразы звучат как горькое признание того, что иногда даже желание помочь разбивается о стены равнодушия или обстоятельств, которые невозможно преодолеть. История Луки и Натальи — это история о человеческой стойкости и одновременно о хрупкости жизни. В экстремальных условиях человек раскрывается по-настоящему. Кто-то теряет надежду, а кто-то до конца держится за своих товарищей. Лука Сенегалья доказал, что для него жизнь другого была выше собственной боли. И хотя его судьба оказалась трагической, память о нем сохранилась как о человеке, который боролся до последнего вздоха. Но что мы знаем о самом Луке? Какой он был до этой трагедии? Как его знали друзья?
что о нем рассказывали те, кто разделял с ним увлечение горами. В третьей части мы раскроем больше подробностей о его жизни, о его пути и о том, почему именно такие люди становятся легендами альпинизма. Чтобы не пропустить это продолжение, обязательно подпишитесь, ведь впереди самое важное. Чтобы понять, почему история Луки Сенегалия так глубоко трогает сердца, важно взглянуть на него не только как на альпиниста, но и как на человека. Лука был из тех, кто никогда не искал славы ради самой славы. Для него горы были смыслом жизни, внутренним миром, местом, где он чувствовал себя настоящим. Родившийся в Италии, он с ранних лет проявлял интерес к природе и к тем вершинам, что возвышались над горизонтом, маня своей недосягаемой красотой. Его друзья вспоминали, что Лука обладал редким качеством. Он умел слушать и поддерживать, никогда не ставил себя выше других и всегда считал, что в альпинизме важно не только достичь вершины, но и вернуться вместе с командой. Многие говорили о его доброте. Он был человеком, для которого помощь ближнему стояла на первом месте. Даже в сложнейших восхождениях он умел находить слова поддержки, а если кто-то оказывался в беде, Лука всегда был готов рискнуть. Именно эта черта и проявилась в его последней экспедиции, когда, имея серьезное обморожение, он все равно пошел наверх, чтобы помочь Наталье. Такие поступки не рождаются случайно. Они формируются годами в общении с горами, в испытаниях, в маленьких шагах, когда человек снова и снова доказывает самому себе, что способен идти дальше. Горы были его страстью и его судьбой. Он участвовал во множестве экспедиций, и каждая из них приносила ему не только физическую нагрузку, но и духовное очищение. В горах он находил то, чего не хватало в обычной жизни: тишину, величие природы и осознание собственной малости перед силами мира. Именно это сочетание, скромность и сила, делало его особенным среди альпинистов. Многие вспоминали, что Лука никогда не стремился к громким интервью или славе, его интересовало лишь одно — восхождение и те люди, которые были рядом. Вокруг него всегда было много друзей, и каждый отмечал его спокойствие и умение принимать решения в критические моменты. Там, где другие паниковали, Лука сохранял ясность мысли. Возможно, именно поэтому, в момент, когда Наталье понадобилась помощь, он не стал раздумывать. Его внутренний мир был построен на простом принципе. Если рядом человек в беде, значит, нужно быть там, рядом с ним. И пусть в этот раз горы оказались сильнее, сам поступок Луки говорит больше, чем любые слова. Нужно понимать, что альпинизм — это не просто спорт, это образ жизни, наполненный постоянным риском. Каждый шаг на высоте связан с опасностью. Каждая экспедиция может стать последней. Но именно такие люди, как Лука, принимают этот риск, потому что иначе они не могут. Для них вершины — это не только цель, но и путь к самому себе. И когда человек с таким внутренним стержнем уходит из жизни в горах, память о нем становится легендой для всех, кто остается. Сегодня имя Луки Сенегалия звучит в разговорах альпинистов по всему миру. Его вспоминают как человека, который до конца остался верен своим принципам. Его история стала напоминанием, что в горах нет места равнодушию, что настоящий альпинизм — это не только покорение высот,
но и готовность подставить плечо тому, кто оказался слабее в самый трудный момент. И именно благодаря таким людям сохраняется дух братства, который делает альпинизм особым видом человеческой деятельности. Вместе с Лукой теперь навсегда будет связана и судьба Натальи, девушки, ради которой он пошел навстречу своей последней вершине. Ее история и его поступок стали единым целым, трагической, но глубокой страницей в истории восхождений. Те, кто слышит о ней, невольно задумываются о цене человеческой стойкости и о том, насколько важно иметь рядом людей, готовых пожертвовать собой ради других. Память о Луке живет не только в рассказах очевидцев, но и в сердцах тех, кто никогда не встречал его лично. Она живет в каждом, кто знает, что такое горы, кто понимает, насколько тяжелым бывает путь наверх и насколько ценным становится каждый миг поддержки. Его история — это не просто хроника трагедии, это история о человеке, который своим поступком показал, что такое